Девиз аквариумной рыбки. Девиз аквариумной рыбки. Жить надо только настоящим. Все остальное приходящее. Она вам скажет без улыбки. Она не хочет знать, что будет. Она не помнит то, что было. Жратва пошла, дерьмо отплыло. Думать – глупейшая причуда. Считает творческий бездельник, мечтою жить обязан каждый. Вот строит замок он бумажный, он в будущем весь безраздельно. А в это время его мама готовит кашу для сыночка. На что вы тратите денечки? На кашу и на мелодрамы? Так говорит ей каждый раз он, о судьбах мира размышляя, быт приземленный презирая и обывателей всех разом. А мракобес, все повидавший, живет лишь прошлым, как в могиле. Право во всем лишь старожилы, а остальных всех суд ждет страшный. Такой расклад позиций в мире. И как понять, как жить на свете? Мечтой бесплодной, по заветам или офлайн вокруг сортира? Найти ответ очень непросто. Не каждый это совмещает. Живет мечтою в настоящем, не забывая и о прошлом. Существенном и важном, существенном и важном, позабыв о суете, доктор Волощук СД, с вами говорит стихами, существенном и важном, доктор Волощук СД. СД.